Всем привет, друзья! Сегодня мы с вами начнем играть в Mr. Hoop's Playhouse. Как я заранее знаю, здесь нет сохранений, поэтому придется проходить все за один выпуск. В этой игре есть мигалки и пугает. Рекомендуется усмотрение игрока. А нормально? Я не заходил в нее ни разу, мне пишет продолжать. Папа, можешь забрать сегодня мистер Хоп себе? Он меня пугает. Не говори чепухи, Руби. Чтобы бабуля подумала, если бы услышала это. Она сделала специально для тебя. Оставлю включенный ночник. Попробуй заснуть. Мама, папа. Бля, не, я бы тоже такой твари испугался. Так, управление просто стрелочками. Вверх, вниз приседает, вверх ничего. Если бы только Руби послушалась родителей, убрала игрушки. Придется прыгать через игрушки. Блять, я не успеваю. Что-то разбросано по всей хате. А как через них прыгать? Они же это... Она прыгать не может. А, на пробел, бля. Записка. Какой взять? Мам Дженна, Ми Руби, мистер Хоп снизу валяется. И папа Давид. Понял. Шаги хорошо слышны. Прежде чем выйти из укрытия, убедись, что вы в безопасности. Как быстро? Туда. И что тут нам? Не знаю, пока не хочу. Что-то тут стрёмно. Так. А почему она сама? Вот, наконец-то взял управление. Не знаю, да мне пока стрёмно идти. Статуи какие-то ёбаные. Эй. Я понимаю, родительская. Тут мистер Хопс уже потрудился. Вернулся в кровать. Подожди. Закрыто. Он же маленький, игрушечный. Как он может... Ёбаный наср. Он же маленький, игрушечный, как он тут... Все, понял. Все, ладно, я просто назад. Как эта чехарда огромная стала, извините. Так, все, ладно, спать в жопу. Конец сладких снов. Руби сказала, что ей все приснилось, и отправилась обратно в кровать. Возможно, это была ошибка. То есть у меня еще был выбор. Я мог не ложиться спать. Мне сказали спать и ложись, я лег. И куда? Выход из хаты. Блядь! Кто бы насрал-то? Сука, я... Да не трожь меня, чехарда ёбаная. Сука, ладно, хотя бы не такой страшный. Хотя мне кажется, если бы я вот играл лет в 10, я бы сейчас орал как тварь последняя, если честно. Чё это? А, это родительская. Где?
Плачет. Найди мать. Ебать, я просто сходу подошел, нахуй, нашел ключ какой-то. А здесь открывать? Нет, здесь нет. Кухня. Здесь ничего нет. Холодос. Нет, ничего нет. Ёбаный в рот. Что горячее, мне не очень хочется здесь быть. А, блядь! Блядь. Что? Магнитофон. Маленькая записка говорится по зеркалам. Найти кассеты. 6 кассет. Блядь, очкошник, сука. Не вылезет еще раз, тварь последняя, ёбаная. Здесь блядь, вот чехарда малосольная, нахуй, выходит здесь. Блядь! Живем. Вопрос. Где искать кассеты? Да все, тебя не боюсь, очкошник, блядь. Здесь ничего нет. Нет шкафа, ничего. Может, это от этой двери ключ? Нет. Мы чего-то нашли ключ. Или от этого кейса был ключ. Во, кассета. 8 сентября. Вчера мы с Дженной и Руби навещали Эстер. Руби обожает навещать бабушку. Она ее называет бабулей. В последнее время ее здоровье ухудшилось. На прошлой неделе мы к ней заехали. Но она просто смотрела в стену. Нам пришлось потрясти ее, чтобы привести в чувство. Но после этого она вела себя, как ни в чем не бывало. Кто знает, как долго она находится в таком состоянии. Мы договорились, что она сходит к врачу. Я же не должен записывать идеи для нового... А, я же должен. Так, в чем? Наем. Эти кассеты. Ну так, одна есть. Съебал, чехарда малосольная, нахуй. Так, это наша комната. Так, а, нет, здесь. Так, здесь шкафы. Блять. Да. Точно. 14 сентября. Сегодня мы с Женой снова заехали к Эстер. И у нее было очень грязно. Не понимаю, как такое могло произойти так быстро. За своей за своей гигиеной Эстер тоже, кажется, не следит. А нас как будто не узнает. Ей завтра к врачу. Дженна беспокоится, что ей потребуется особый уход. Нужно это записать. Надеюсь, Руба не увидит ее такой. Найти кассеты. Только 2. Их тут, извините меня. У нас в комнате нет кассет. Где чехарда? Блять! Я себе. Почему глаза черные теперь? Это норма? Я слечиться не могу.
Что за стеной был уёбок? Так и чё, стойте, где? Так я всю хату. Сука, второй раз. Так, здесь нет кассет. Всю хату обошли. Я не могу нигде не заметить кассету. Здесь. В радийской нету кассет. Это закрыто. Да, еще. Расходился, блядь, вообще. Схуяли он вообще чертил это быстро. 15 сентября. Сегодня Эстер положили в больницу. Рано утром ее соседи вызвали полицию, потому что услышали ее крик. Она проведет в больнице несколько дней. Сказали Руби, что она упала и что с ней все будет в порядке. Диагноз еще неизвестен. Эстер, я так понимаю, это ее бабушка? Естественно. А чего это был ключ, извините? Это твой кейс? Сентября. Мы отвели Руби в больницу навестить бабулю. Эстер дала для нее мягкую игрушку. Кролика по имени Попрыгунчик. Эстер любит вязать одежду и игрушки. И Руби была благодарна. Но я должен признать, что игрушка выглядит жутковато. Нормик заяц просто, блядь, ну как бы... Не, ну есть немножко, на всякий случай сюда отойдем, может что есть. Нет, все, больше ничего. Блядь, нормально, что просто нахуй хата, вот, блядь, кухня. И за кухней просто вот это... Блядь! Просто поебень вот такая за кухней, нахуй. Вот эта комната черная, ёбаная. Блять, не врач, но мне кажется, это не норма. Ты ведешь нахуй отсюда все. Че я рассчитывал нахуй? Ладно, 4. Шо нахуй отсюда вообще? Как там оказался? Да все, не страшно нахуй. Все, сейчас не страшно. Блин, нахуй отсюда вообще. Блять, не ту кнопку нажал, дебил, ёбаный. Успел. Давай, выходи нахуй отсюда. Ну что ты тут кругами мотаешь-то? Бля, да все, уже не страшно нахуй. Это рать, Go, go, go!
to call for Уже hours. несколько часов пытаюсь. Hello? Ruby? Ну, если это мистер Членикс только у меня на хате, то что, например, он соседа, получается, это что за хуйня? Что произошло вообще? Блять! Шум. Так. Не знаю, мне сейчас стрёмно идти, там вообще ебать, чё. Конечно, мне в комнате музыку, как кассету ещё запрятал. Найден секрет, who's that? Ебать, кто это? Вот, стоп, это Хоббс был? Закрой окно нахуй лучше, а? Ну, не знаю, вроде бы везде было, только государственный сидит, пиздец ебанутый. Ну да. 19 сентября. Нам только что позвонили. Эстер скончалась во сне. Врачи не смогли поставить диагноз и даже сказали, что у нее внезапная смерть была странной. Нам придется сообщить об этом Руби, когда она вернется из школы. Это будет нелегко. С такими пикселями сложно разбирать, что слово. Эти кассеты. Дальше может еще. Блять. Мама смотрит огонь, ад. Ненавидит меня, чё. Короче, Эстер, я так понимаю, это бабушка умерла. Так, и чё, куда? Ну, только в родительской комнате еще не было. Только в родительской комнате еще кассеты. Блять! Черта грыз ёбаный. Это чё? Волосатый, давай. Я так понимаю, здесь несколько концовок. То есть одну мы уже с вами, получается, открыли. Специально, чтобы я сюда пришел. Блять. Сейчас надо потом убегать. 22 сентября. После того, как Руби услышала печальную новость, ее поведение изменилось в худшую сторону. Нам пришлось забрать у нее рогатку, потому что она стреляла шариками в кролика. Она сказала, что защищается от него. Но это же просто игрушка. Пришлось спрятать рогатку под замок, чтобы Руби постоянно находила ее. Кажется, Дженна положила ключ под цветок в коридоре. Я понимаю, сейчас ключ надо искать. Цветок в коридоре. А это ключ или чего вообще? Цветок в коридоре. Цветок в коридоре. Ебать, сколько. Извините меня. Немножко обосрался, если честно. Так-то, бля, сердечко-то ёбнуло. Найти ключ. Свали ты уже отсюда, ну будь, блядь, кролик.
отойдет, нахуй, это самое просто противное, блядь. Когда ты сдохнешь, нахуй, тварь? Я заебался ждать, когда он пройдет. Давай, вали, блядь. Почему я не могу нормально перепрыгнуть эту хуетень? Отсюда, ну пожалуйста. Что, кстати, насчет энергии? Какая-то молния. Красная. Это где глаз, это зона видимости, то сейчас меня можно бить. Красный, значит, все, тебе пизда, дружи. И под этим цветом. Какие здесь еще цветки? Ты тупой, блядь, ну давай. Цветки коридоры, ну вот коридор, блядь, вот цветок. Чем тебе не цветок, а, тетя? Сука, машина. Съеби с дороги, еблан! Заебался ждать, пошел нахуй, серьезно. Это не коридор, это кухня. Тут я, блядь, вот это вот. Зря мучился. Если пройти эту хуетень, это если это не здесь вообще. Сука, вот цветок, блядь. Блядь. Последний коридор. Все. Блять, ура. Это ключ от чего, внимание? От двери родительской, я так понимаю. Сюда же пойти туда. Вот от этой двери ключ, да? Да. Сейф. Ну, охуеть, не встать. Один. Заебись. Мне теперь цифры искать? Что все, один. Там, ну, 2, 3. 1, 2. Просто базу. 3, 4. Вообще ничего не происходит. Типа, блядь, не понимаю. Так, ладно. Где можно найти код? Внимание. Блять. Сука, ебаная, вот это вот гитара или что это нахуй? Бабалайка ебаная. Пошел нахуй, клоун, блядь.
Вообще, у меня была задача что? Найти ключ. То есть там мне прям сверху прописали найти ключ. Сейчас ничего. Я нашел ключ, все такие, все. Молодец, заебись. 18 апреля. Нет, то есть получается все-таки 18. Наверное, первые. Блядь! Стой, я как допер. Нет, здесь нигде нет больше никаких этих. Я сейчас просто собрался искать еще один этот. Как он называется? Блять, календарь. Вот. Я понял, просто не допер. Апрель. Это месяц. Март. Пятый месяц. 18.05, наверное. Да, блядь, 100% 18.05 базар. Просто даю ебейший. Блядь. Как ты меня жопу увидел, что ли? Хули ты ёбаная школота, блядь. Свалил отсюда нахуй. Вот и все, блядь, заебал. $17.05, просто базар ёбаный даю. Просто конченый базар даю. Через низ нельзя. Печально. 18. 4, блять, а не 0,5. Походу я долбоёб неправильно посчитал еще. Блять! Членосос, блять. Ебало бить я нахуй буду, сука. Чё, крутой больно тут? Ага, хуи сосать крутой, блядь. Ты вот что делать, нахуй, крутой. Так, нахуй, взяли шкида ракеткой отпиздили. Ракетка же называется. По-моему, ракетка. Все, похуй, я хозяин этой хаты. Я могу на любые игрушки наступать. Руби, подойди, поцелуй бабулю, че ёбнутая? Она на кладбище лежит, нахуй. Пизда. Пизди ее нахуй. Хедшот, блядь. На нахуй. Бабуля, ну я думала, что... Стой, я не отпизжу его ракеткой. Полиция не с места. Хуесоса какой. Концовка мастер побега, Escape. Вот сейчас я понимаю, почему продолжить горит. А почему, например, вот я зашел в игру, у меня тоже горело продолжить, извините. Я на shift могу быстрее бежать. Бля, нихуя геймплей, я понял. Все. Можно пропустить? Не, нельзя. Ладно, еще раз посмотрим, друзья. Короче, нужно бежать и пиздить. Пиздить
чистить руки и бежать от зайца. Все, я понял, я понял. Где-то часов. Сосать. А разница, стой, полиция не с места. Стоять. А с другой стороны, да, ну что я рассчитывал, блядь, вот так же сбежал. Только нет, подожди, до этого меня просто ловили. Меня ловят, и также вырубается полиция. Я, кажется, понял смысл концовки. Типа, он думает, что там же это родители пропали, вот исследование. Они думают, что это девочка убила всех, а заяц просто сидит, кайфует там. Стоять, концовка, мастер побега. Так, ладно, нахуй сюда зашел. Что я могу еще сделать? Может быть, нужно все руки отпиздить, например. То есть взять, присесть. И типа, может, он умрет от этого, я не знаю, просто руки. Там, блядь, ну вы поняли, короче, еще дай попробуем, честно. Типа мелкие руки. Мы уничтожали только большие руки, а есть еще маленькие. Сейчас проверим. Рабочая схема. Короче, походу, все, мы здесь на точке невозврата. Я не знаю, если здесь еще какая-то другая концовка. Я посмотрю в интернете, сколько здесь концовок. Я не буду читать, как их получить, я просто почитаю, какие, точнее, сколько концовок. Если есть еще, я думаю, будет второй выпуск по мистеру Хопсу. Ну, в общем, на сегодня все, друзья. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, вам понравился выпуск. Буду очень рад, если вы поставите лайк и подпишитесь на этот канал. Вот. Потому что в последнее время что-то как-то очень сильно упал актив. Конечно же, вот у нас уже вроде как 54 подписчика. Прям вот сейчас точно зайду, посмотрю сколько. Было 54, например, еще утром. Уже 57? Уже даже 58. Говорю, что актив пропал, а в итоге по подпискам актив очень хороший. Вот, по лайкам, например, вот, да, как-то не очень особо заходят наши выпуски, поэтому, да, там один человек, вот мне, например, в прошлом выпуске по Роблоксу написал, что слишком много, давай, это, что-нибудь другое снимай. Ну вот я и решил мистер Хопса снимать. Да, я согласен, что Roblox стало слишком много. Мы вообще, естественно, мы ни в коем случае не планировали сделать Roblox как какой-то основной контент. Он был вот просто по приколу. Вообще, чисто чтобы на разбавочку. Но вот вышло так, что самый популярный ролик на канале у нас именно Roblox. И сейчас у меня не было возможности снимать долгие ролики. Поэтому выпуски по Роблоксу я снимал вот просто чисто по-быстрому, чтобы зайти, снять и все. И вот главная ошибка была их сразу их выкладывать, потому что получилось так, что у нас слишком много реально Роблокса получилось. Но не волнуйтесь, скоро будет продолжение Resident Evil. Скоро будет больше вообще игр других, не только Roblox, ни в коем случае мы на него не переходим, как на основной контент. И, конечно же, юбилейный выпуск на 50 подписчиков обязательно скоро будет. Поэтому ждите, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Все, всем спасибо за просмотр, всем пока, друзья.